Всем привет! Сегодня у меня на обзоре двухкомнатная квартира в ЖК Придонье в Ростове-на-Дону. Смотрите, какой ремонт всего за 25 тысяч рублей. Матовые натяжные потолки, белые стены, плинтуса, ламинат, все уже готово. Санузел выполнен в керамограните, ванная, смеситель, душ тоже есть. И самое интересное, такой ремонт часто идет в подарок по акциям. Есть вариант даже без первоначального взноса. Все подробности в моем телеграм.